Когда тебя зажали в угол, в школьном дворе и из тебя требуют денег, а потом при этом отступают на шаг и смотрят, что ты будешь делать дальше, можно, конечно, я не знаю, сдаться, заплакать и эти деньги отдать, но тогда ты их назад не получишь и тогда завтра к тебе опять подойдешь и сделают то же самое. Можно попытаться драться. Можно, да, можно проиграть, но я не знаю, я принадлежу к тому сословию людей, которые лучше ну, драться до конца, знаете, попытаться что-то сделать, и значит, тогда он может умереть делать, чем идти на условия э, людей, правительства или страны, которая является абсолютно беспредельщиком в международном масштабе, которая, э, договоры, с которой не стоят бумаги, на которые они написаны на самом деле, и э, вот тому подобное. Но к этой данной конкретной ситуации, вот лично я, как я это вижу, я считаю, что нужно сил наступать нет. Нет сил наступать. Можно, можно призвать, я не знаю, еще миллион этих украинских ребят в армию. Нет сейчас базы, чтобы их обучить, нет сейчас достаточно сил и средств, чтобы их правильно вооружить. Самое главное, до сих пор нет э, правильного офицерского, сержантского и генеральского состава вооруженных сил Украины. И это одна из самых главных проблем. Э, я вижу это так, что нужно уйти э, в абсолютно глухую оборону, э, с созданием подвижных резервов за линией фронта, которые могут э, в определенный момент, э, ну, как пожарная команда, которые могут прикрывать какие-то участки. И превратить это, возможно, в какой-то род замороженного конфликта. При этом нужно делать все для того, чтобы уменьшить потери и жертвы, насколько это возможно. Но мы не можем просто подойти к ним и сказать, ну давайте перестанем воевать. Им всегда будет мало.